Приветствую вас, дорогие друзья, дорогие братья и сестры. Сегодня мне хотелось бы прочитать вам стихотворение. И, возможно, для кого-то оно будет словом утешения в семейной жизни. Особенно для сестер, у которых есть неверующие мужья, или мужья, которые верят в Господа, но они не живут так, как заповедует Господь. Но слава нашему Господу, что у нас есть надежда, которую Господь оставил нам в Слове в Своем. Оказывается, у нас, у женщин, у христианок, у нас, у сестер есть очень такая большая возможность приобрести наших мужей для Господа. И эта возможность состоит в том, чтобы приобрести наших мужей не какими-либо словами, не какими-то вразумлениями, поучениями, но своей жизнью, показывая Иисуса Христа. Когда мы живем в любви, когда поступаем свято, сохраняем терпение и заботимся также о своей семье, о детях, о муже, и повинуемся своим мужьям в Господе. И тогда через все это, через нашу жизнь, наши мужья могут обратиться к Господу и стать ближе к Господу. Апостол Петр нам также пишет в своем послании: «Также и жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житьем жен, без слова приобретаемы были, когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие». Да поможет нам Господь, всем нам, сестрам, проходить этот земной путь в смирении и в любви, чтобы наши мужья также вместе с нами могли быть с Господом. Да благословит нас в этом Господь. Она томилась долго и напрасно, и наставляла его в слове каждый день, что жизнь его бесцельна и ужасна. Пороки, гордость, самолюбие и лень. Она молилась за него так часто, но так же часто осуждала его жизнь, что он не добр, не общителен, не ласков, что ему нужно прощения просить. И открывала Библию страница за страницей, читала вслух в присутствии его, но улетали прочь слова ненужной серой птицы куда-то очень-очень далеко. И возвращались к ней они и в ярости, и в гневе, со злом в душе у мужа, а потом в ней отзывались горьким сожалением, и ненавистью наполнялся дом. Не понимая, что случилось, не понимая, что произошло, она пришла к Христу и помолилась, и осознала вдруг вину свою. Ей было жалко, больно видеть горе лишь только чудом сохранившейся семьи. Она не созидалась в слове, она разрушилась за эти дни. Решившись встать на путь смирения, она стяжала кротость и молчание каждый миг, молилась в тишине и твердо верила: Господь весьма велик и милостив. На зло и равнодушие отвечала нежностью, и нелюбовь любовью покрывала, служила Богу с еще большей ревностью, его ж теперь ни в чем не упрекала. Стирала, мыла и готовила, смирясь, переносила все в себе. Отныне с ним она не ссорилась, покой и радость обрела в Христе. Для Бога невозможное возможно, хранила эту истину в душе. Когда же он приходил довольно поздно, его ждал теплый ужин на столе.
И, видя это, он не находил покоя и, думая ночами, никак не мог заснуть, и сердце переполнилось тоскою, и захотелось вдруг хорошее вернуть. И с чувством сожаления и горести он подошел к жене и молвил ей: «Любимая, прости меня, давай помолимся, я недостоин милости твоей». Перебирая в памяти все прошлое, он слезно плакал, ей руки целовал. Для Бога невозможное возможно. Отныне жизнь свою он Господу отдал. Я истину глубокую нашла в учении Христовом мудрость, чтобы удостоились мужья наши венца, без слова приобресть их нужно.